может содержать контент, не соответствующий для детей. С людьми и драконом на камне рисунок. Bethesda Game Studios гордятся собой. Дракон улетел, ищет свой переулок. А люди за скумой бегут и бежит наш герой. Шаман на рисунке использует крик. Дракон потерялся, здесь птичий родник. Пасхалка разрабов, а герой все бежит. 8 людей, ну а слева Каджит. Дерутся за скуму, хороший навар. И вот наш герой. Стоп! Где мой товар? Дракон и дракон нарисованы рядом. Герой оглянулся, гордится нарядом. Кожа из камня, дракон открыл глаз. Достань ты свой меч, сколько много тут фраз. Дракон приземлился, ударил щит в помощь. Поджарил тебя, и теперь ты как овощ. И что-то болтается справа. Стало жарко в пижамке, тебе закричит Джигурда. Твой голос несёт, что погода отстой. Игрок гололёд. Игру начал в лесу, занимался обменом. Левелапы ты стал суперменом. На горе кирка ноча великан нам идет. Он твой отчим, бей дракона и вервольфа. Поглоть шею Гендольфа прямо в зубы на колдунька. И сыграй с ними в гольф. Промахнулся как лох, в синем воздухе мог. Целься волка, сделай хилку с мужиком, сядь в обнимку. Упал, подкрался пауку, морду дал. Дракона теперь ты уж точно попал. Он упал, и ты возложи ему цветы. Душу поглоти. Дракон не спит, за тобою он летит. Скорее. The Elder Scrolls 5. 1-1-1-1-1-1-1. Спят, а волки их едят. Отбей винтовку, бей по шее. Но штык шутнула выстрел, ну поживее. Пробежка несколько секунд, слому прыжок. За свет должок и клинки